Всем добрый день. Вот, хоть на улице вот практически 12 градусов, но ветрюга жуткий. Вот. Пыльцы нету. Ну и обещают так, до 10 градусов падения и в ночь до минус 4 заморозки. Вот. Но сами заморозки разовые день-два не страшны, я повторюсь. Вот. А вот если будет вот постоянно вот такая вот холодюга 10-градусная, то это может отразиться на расплоде. Вот. Но поставил я весовой для того, чтобы узнать, идет взяток из садов или нет, вот. Подкармливать или нет, значит. Ну, о чем меня сподвигло, обычно я не ставлю, мне как бы неинтересно, но тут я заинтересовался, я тут мед разлил. Такой лед пчелиный стоял прям, и ни одной пчелы нету на этой банке. Вот. Решил я проверить, чем же это так их манит, вот, есть ли взяток в природе или нет. Ну вот, поставил, чтобы подрессировать его, вот. Ну, за пару дней можно будет его туда поставить, если лед будет. Но если лед не будет, то можно будет его так поставить. Они вылетятся и облетятся сразу на месте. Вот. Вот такие вот дела. Но пчелка пытается летать. Вот. Даже чистит. Вот. Но, повторюсь, холодно. Всем удачи. До новых встреч.